Антон переехал в старый дом на окраине города, где, по слухам, раньше жила одинокая женщина, таинственным образом исчезнувшая много лет назад. Первые несколько ночей прошли спокойно, но на четвертую ночь он услышал слабый стук за стеной спальни. Сначала он подумал, что это крысы, но стук повторялся каждую ночь, ровно в одно и то же время. В тусклом свете лампы казалось, что стены слегка дрожат. Антон решил проверить и открыл обшивку стены. За ней он обнаружил маленькую дверь, которую раньше не замечал. Любопытство взяло вверх, и он открыл ее. За дверью был узкий коридор, ведущий в крошечную комнату. В углу стоял старый деревянный стул, а на полу лежал тонкий слой пыли. Но самым странным было то, что на стуле сидела кукла, покрытая паутиной. Антон почувствовал, как что-то коснулось его плеча. Обернувшись, он увидел ту самую женщину. Она стояла позади него, и его глаза горели злобой. Дверь захлопнулась.